Здравствуйте, уважаемые эксперты. Меня зовут Чалов Максим, я ученик 6 класса школы номер 10 города Якутска. Разрешите представить работу «Английские пословицы и поговорки о дружбе и их русские эквиваленты». Практическая значимость. Данная работа заключается в том, что она может быть использована на уроках по теме изучения пословиц и поговорок как английского, так и русского языка. Осознать ценность дружбы, научиться находить друзей и сохранять дружбу. Цель данного исследования – выявить общие и специфические черты в пословицах английского и русского языка. Гипотеза. Чувство дружбы – одно из возвышенных эмоциональных состояний человека, величайшая духовная ценность. В дружеских отношениях человек в полной мере ощущает свою незаменимость, неповторимость, уникальность. Любому человеку хочется, чтобы его радости и горести кто-то разделил. Дал хороший совет или просто понял тогда, когда это необходимо. Но все же можно предположить, что отношение к такой высшей человеческой ценности, как дружба, имеет свои отличительные отличия у разных народов. Я собрал свои распространенные пословицы и поговорки о дружбе и английском и русском языках. Изучив некоторое количество пословиц и поговорок о дружбе, мною были выделены следующие группы пословиц и поговорок. А. Аналогичные по значению, употреблению и лексическому составу, являющие абсолютными эквивалентами. Таких пословиц о дружбе я нашел достаточное количество. Например, faithful friend is better than gold. Верный друг лучше, чем золото. Б. Похожие по значению и употреблению, но разные по лексическому составу. A man is known by the company he keeps. Дословный перевод. Человек узнается по своей компании. Эквивалент. Скажи мне, кто ты вдруг, и я скажу тебе, кто ты. В. Не имеющие эквивалентов в исследуемых языках. The best of friends must part. Дословный перевод. Даже лучшие друзья должны расстаться. Эквивалент. И хорошему бывает конец. Сопоставление пословиц, непосредственно касающихся понятия дружбы, показывает аналогичность мнений английского и русского народов. Первое. Как у англичан, так и у русских схожее понятие о том, кого можно назвать другом. Второе. Как англичане, так и русские считают, что требует много времени, чтобы хорошо узнать кого-нибудь. Before you make a friend, eat a bushel of salt with him. Не узнавай друга в 3 дня, узнавай в 3 года. Как английские, так и русские пословицы имеют характер предупреждения. Not all are friends that speaks as fair. Не всякому другу верь. Разные по своей природе, характеру и общественному положению. Такие люди не могут быть друзьями. A goose is no playmate for a pig. Гусь свинье не товарищ. И в английских, и в русских пословицах мы можем найти подтверждение тому, что обычно мы полагаемся на старых, проверенных временем друзьях. Old friends and old wine are best. Вещь хороша, пока новая, а друг, когда старый. Старый друг лучше новых двух. Доверительные и близкие отношения ценились во все времена именно потому, что ради них приходилось чем-то жертвовать. Хорошего друга способен иметь тот, кто сам способен им стать. Вполне обоснованно, что преданность нашим друзьям, верность, самопожертвование находят отражение как в русских, так и в английских пословицах. When a friend asks there is no tomorrow, для друга все не туго. В английском языке существует ряд пословиц, связанных с тем, что даже лучшие друзья должны расстаться. The best of friends must part. И хорошему бывает конец. Здесь появляется специфическая черта характера англичан. Заводя друзей, англичане уверены, что нужно держать их на некотором расстоянии от себя. Именно это расстояние и поможет им оставаться добрыми друзьями, сохранить настоящую, подлинную дружбу. A hedge between keeps friendship green. Ограда вырастает, а дружба расцветает. В русском языке также есть пословицы, связанные с разлукой, расстоянием, но они имеют отличные от английских значениях. Жить в разлуке, жить в муке. Для дружбы нет расстояний. Анализ собранного материала показал, что в русском языке можно подобрать эквиваленты ко многим английским пословицам и поговоркам по теме дружба. Гипотеза, которую я ставил перед изучением темы в ходе работы, подтвердилась частично, так как тема дружбы, запечатленная в форме пословиц и поговорок как у английского, так и русского народа, независимо от лексического состава, строя предложения, имеет одинаковое значение. Они учат дорожить дружбой, оставаться преданными перед другом в любых ситуациях, распознавать плохих и хороших друзей, предостерегают, рассказывают о человеческих качествах настоящего друга, метко и точно описывают человеческие взаимоотношения в разных ситуациях, раскрывают сущность таких понятий, как настоящий друг, подлинная дружба.
Большинство английских и русских пословиц о дружбе являются эквивалентами. Данный факт позволяет увидеть общие черты в этих двух языках. Объяснение этому является общность жизненной мудрости всех людей нашего мира, независимо от расы, веры и места проживания. Наличие отраженных в пословицах универсальной мудрости влияет на надежду на осознание общечеловеческих ценностей разными народами и на возможность преодоления конфликта культур. Спасибо за внимание.